Еще раз всем добрый день. Так, ребята, вот который Kia Ceed GDI, все раскидал. Короче, здесь дефектовка результат наблюдается. Давайте вот так пройдем. Так, группы поршневое. Кладыш шатунные, коренные, никакого задира нет, износа нет, все рабочее. Коленчательный вал тоже самое, все в хорошем состоянии, даже шейки коренные, шейки шатунные, все просто идеально. ГБЦ, ничего не скажешь, все рабочее, просто нужен будет нагар удалить, хорошая мойка и все рабочая. Блок цилиндров тоже как-то вот так визуально ничего не скажешь, что это самое, что повреждены или задиры, нету, ничего нет. Ханинговка сохранена, как бы нормально, все рабочее. А вот интересно, вот как бы, ребята, вот откуда стук идет на холостом. В общем, короче, заказнаряд вот пишет, что на холостом стук, посторонний звук. Так, распред валов. Я проверил все это шейки, самого шейки, посадочное место. Все задира нет, все рабочее. Просто идеально. Насос, масляный насос я проверил. Никакого тут стружки, ничего нет, не обнаружил. И даже опилки нету. Вот удивительно. ГРМ. Башмаки есть износ. Натяжители меняем. Башмаки меняем. Цепь оставляем. Почему? Потому что здесь износ я не вижу. Дальше. Давайте идемте так. Вот. Ребята, здесь как бы, если не был бы нутромером, вот она нутромер, микрометр, и как бы распечаткой взял заводскую штатная, которая размер отверстия цилиндра и диаметр поршень группы. Вот. Только что вот взял распечаткой, да, вот заводская штатная. Если был бы в гараже попал бы эту машину, сказал бы: дружок, братуха, у тебя мотора все, задира нет, так что вот ничего мы не нашли. Типа того. Хорошо, и здесь у нас благодаря вот нутромер, микрометр, размеры взял, снял. У нас показания, значение показания, вот сейчас продольные. У нас получается сколько? Продольный у нас... где она? Сейчас. Давайте мы проверим самого отверстия цилиндра. На верхней точке у нас получается продольная. Вот мы сейчас проверяем продольная. У нас получается сколько? 3-4 соток. Где возвращается точка, вот она, 3 соток. Это уже ничего, нормально. Это у нас первое. Второе. Во втором, во втором продольный у нас получается то же самое. Где-то ближе 4 соток. 3-4 соток. Вот, это уже более-менее. Так, третий. Так, у нас получается 4, ближе 5. Давайте вот так. Теперь у нас последний. У нас получается продольный 4-й цилиндр. У нас получается 5 соток. Вот. Теперь у нас 5 соток мы поворачиваем на 90 градусов. Поворачиваем. Я вот не трогаю ничего. Теперь вот смотрите, ребята, самое интересное.
сколько у нас получается. Сейчас я найду вот самый верхний точка. У нас получается 0,8 соток. 0,8 соток. Значит, цилиндр здесь надутая. Надутая, это что такое надутая? Короче, камера загорания, когда взрывается, здесь как бы жесткость, она держит будет. Поэтому продольный всегда значение показывает хорошо. А вот поперечнее, когда надувается, здесь нету жесткости. Понимаете? Вот она, здесь нету. А на чугуновой есть. Поэтому всегда сохраняется круглым. Здесь не круглая, овальная. Так что, ребята, вот она что. Стук откуда идет. Значит, поршень стучит. Поршня стучит. Когда холодный. А вот когда при горячем, нет, просто не исчезает. Поэтому допуск здесь 0,2, а у нас получается 0,8 соток. Это уже эллипс. Здесь присутствует эллипс. Ну вот как-то так. Я этот блок приговариваю. Замена блок цилиндров. Группы само собой меняется. Почему? Потому что когда придет новый блок, маркировка группы поршневой будет совсем по-другому. То есть как бы другой номер. Поэтому автоматически это уже меняем. Шатуны оставляем. Шатун рабочий. Кладыш меняем. Крылы кладыш меняем. Так, окончательный вал. Претензий нет. Оставляем. Так что у нас получается что? Блок цилиндров, группы поршневой. Шатун оставляем. Кладыш шатунных и крыльных. ГБЦ мойка. Промоем и все. Так, здесь это понятно, это вот понятно. Так что вот так, ребята. Всем как бы привет. Удачи вам. Спасибо.